Всем привет, дорогие друзья! Вы смотрите очередной выпуск программы «Мы вам покажем». Сегодня мы вновь находимся в творческой студии Юлианы Ким. Не просто так. Сегодня мы решили познакомиться с такой интересной техникой, как ковровая вышивка. Ковровая вышивка. Давайте сразу покажем, как она выглядит. Ну, название говорит само за себя, да, Юлиана? Да. То есть вот так раньше делали ковры. Ну, не раньше, и сейчас. И сейчас тоже. И сейчас тоже, да? То есть, в принципе, тут все понятно. Но сегодня мы не будем говорить о таком полном, да, понятии, как ковер, как шить ковер, да. Мы пока поговорим про вышивку. То есть это элементы так, декора. Рассказывай, что нам для этого понадобится и вообще, что за интересная техника такая. Я приветствую всех телезрителей. Да, сегодня мы будем изучать ковровую вышивку. Вот если ты обратишь внимание, то здесь у нас петельки. Петельки все одного размера. Вот такая техника позволяет делать не только ковры, но и украшать, допустим, наволочку, подушечку, сумку, даже одежду. Да? То есть такой 3D-эффект получается, да? Вот. Для работы нам понадобится ткань, она называется двунитка, пяльца, иголочка для ковровой вышивки и пряжа. Пряжа может быть абсолютно любая. Она может быть акриловая, да, у тебя потоньше. Вот. Ну, слишком толстую, конечно, не следует брать. Но у меня вот такая вот средней толщины и такая же, как у тебя. Она немножко такая вот. То есть для такой техники подойдут любые нитки, да? Пусть, будь они шерстяные, да, синтетические, неважно. Да, шерстяные и синтетические, да, совершенно верно, ты правильно сказал. И также нам понадобится леска обычная для бисера. Это нужно для того, чтобы продевать нашу пряжу в иголку, потому что просто так ее туда не вставишь. Также нам понадобятся ножницы, простой карандаш и любой распечатанный рисунок. Мы сегодня выбрали несложные рисунки. У меня цветочек, у тебя солнышко. Да, как в детском садике. Фактически, да, так? Сейчас наша задача, нужно перевести рисунок на ткань. Я специально ткань не надела на пяльцы, потому что нам нужно сначала обвести рисунок. Так как у нас ткань такая вот немножечко с дырочками, то она просвечивает, и тебе легко будет по центру положи, тебе легко будет обвести. Ну да, вспоминаем детский сад, да? Ничего сложного здесь нет. Да, ничего здесь сложного нет, просто вот так вот можешь прямо штришками небольшими вот так делать, сильно можешь не давить. Карандаш у нас будет изнутри, с внутренней стороны, поэтому можно не переживать, он будет у нас не виден. Работа ковровой вышивки заключается в том, что ты вышиваешь с изнаночной стороны, а у тебя получившийся результат с лицевой стороны. По-другому эту технику называют еще петельная, да? Да, петельная. Потому что там петельки. Иногда некоторые рисунки требуют, чтобы, вот, допустим, где-то вот петельки были, а где-то были ровные строчки. То есть можно перевернуть, ровные строчки сделать. Ну, это вот, допустим, если ты какую-то картину делаешь, вышиваешь, да, если не какой-то определенный элемент, а вот прямо вот, чтобы у тебя все было вот, ну, как сказать, обшито, обвязано, ну, в общем, заполонено. А у нас отдельный элемент, можем у нас шаблон уже убирать и ставим сначала белую часть, пялец. Здесь еще тоже очень важно, да, какие пяльца. Нужно, чтобы пяльца очень хорошо держали ткань. Туго, да? Очень туго держали ткань. Ткань должна быть под натяжением. Допустим, вот какие-то деревянные пяльцы, они не подойдут, потому что нужно постоянно там откручивать шурупчик. Да, вот он так, ну вот, например, как такой, только деревянный, да? Вот. И очень удобный, да? Да, вот постоянно его откручивать, закручивать. Я вот рекомендую использовать вот такой. Силикон, тут прорезиненная кожа, да? А здесь пластмасса. Одним движением, и ты уже надела, и у тебя все хорошо смотрится. Вот, допустим, у нас сейчас маленький, да? Маленький элемент. Когда я вышивала подушку,
Можно тоже использовать маленькие пяльцы, не обязательно покупать большие пяльцы на размер подушки. Ты просто постоянно переставляешь. Даже если ты замнешь петельки, их можно легко выпрямить. Вот, то есть ты поставила, у тебя рисунок по центру получился, и ты ткань вот так вот подтягиваешь еще максимально, чтобы у тебя ткань была натянута. Это очень-очень важно. Это очень-очень важно. Да. Потом, вот допустим, я использую вот такую вот иголочку с деревянным наконечником. Она очень эргономична, очень удобная для вышивания, и у нее есть 3 насадки. То есть для каждой пряжи потолще, средняя и совсем маленькая, тоненькая. А как определить, какая нам нужна? Ну вот, допустим, у меня вот толстая пряжа, поэтому я взяла самую толстую иголочку. Толстую, да. У тебя она средняя, поэтому у тебя иголочка немножко поменьше. Ну, то есть смотрим диаметр, да, иголочки, чтобы нить туда поместилась. Да, совершенно верно. Ну и потом в процессе работы ты тоже смотришь. Если у тебя, допустим, когда ты протыкаешь ткань, петельки остаются совсем маленькие, чем нужно, значит, что-то не то. Не то. Да, значит, либо иголка не подходит, либо пряжа не подходит, либо ткань не так натянута, либо все вместе. Итак, в лучшем случае. Да, смотри, нам теперь нужно продеть. Используя леску, держи леску, найди серединку, и мы снизу, серединку найди, вот. Делаем такую петельку, снизу вставляем ее в иголку, и она должна у нас выйти, где деревянная рукоятка. Вот так просунула. Вот здесь вот не видно, конечно, вот маленькая петелька получилась. В эту петельку мы вставляем пряжу. Вот так. Чуть-чуть кончик потянуть. Так. И вытягиваем ее за леску. За леску вытягиваем, пока она полностью у нас не выйдет. Она вышла, леску мы убираем. И оставляем на кончике, ну, примерно сантиметров 6 или 7. Получилось? Вот так вот ее наверх. Все, достаточно, достаточно. Так, вставляем кончик. И тяни теперь за леску. Это для того, чтобы продеть нить, да, в углу? Да. Другим образом она сюда никак не пройдет. Потому что очень такое отверстие узкое. Еще, пока она у тебя до конца не выйдет. Все. Лесочку мы ложим куда-нибудь, чтобы она у нас не потерялась. Да, можно на бумагу. И теперь смотри. Примерно длина иголки у нас 3,5 сантиметра. Вот, допустим, когда мы ее меняем, мы крутим за вот этот шуруп. Она у нас вытаскивается, мы вставляем другую и на таком же расстоянии ее закручиваем. Потом есть еще один момент. Когда ты сильно продавливаешь, иголка может зайти внутрь рукоятки. За этим нужно следить. Следующий момент. Нужно обязательно следить, чтобы нитка от мотка всегда была вот так, всегда свободно лежала на столе. Почему? Потому что если она у тебя будет короткая, то, соответственно, петельки у тебя не будут получаться. Они у тебя будут постоянно выходить, потому что здесь натяжение. Следующий момент. Мы не должны держать рукоятку вот так, закрыв вход для нитки, вот это отверстие. Мы должны вот так вот держать, как ручку. Вот. И когда мы будем ее вставлять в ткань, нужно, чтобы вот ушко смотрело открытой стороной, смотрело на тебя. Когда мы протыкаем, мы можем это делать быстро, потому что здесь есть стоп, и мы знаем, что дальше она у нас не уйдет. Мы протыкаем быстро, а когда вытаскиваем, делаем это очень-очень аккуратно, потому что мы можем вот так вот прыгнуть, и у нас с этой стороны получится такая же петелька, как и снаружи. Ой, а нам нужно, нюансов. Да, чтобы она лежала ровной. Знаете, стежок. Теория, она, конечно, теория. Мне кажется, надо на практике показать. Столько ограничений, кто бы мог подумать. Но петельки и петельки. Это очень важно. Да. Это те моменты, на которые следует обратить внимание, потому что без этого ничего не получится. Вот я тоже пыталась самостоятельно изучить эту технику, но я купила иголочку не ту, у меня была ткань не та, и не случилось, да? Да, не случилось. И я подумала,
значит что-то, ну, я делаю неправильно. Мгм. Да, я тоже прошла обучение, и после этого сразу все встало на свои На места. свои места. Да. Ну что, давай. Давай. По твоим чуткам. Значит, пяльца мы держим под наклоном. Начинаем мы обвязывать сначала контур. Контур обвязали, и потом уже идем к серединке. Мгм. Мгм. Итак, вот мы проткнули. Вот такой звук характерный, да? Но не бойся. Мгм. И когда вытаскиваешь, очень-очень-очень-очень медленно, ушком, чтобы смотрело на тебя открытой стороной, делаем небольшое расстояние и протыкаем снова. В эту же дырочку выложу, Нет, да? в следующую. Как в следующую? Мы вот как будто рисуем Нет, я вот сейчас карандашом. вытаскиваю с этой Да, как будто мы рисуем карандашом. и сюда. Мгм. Такая. У нас, да, иголочка как будто бы примагничена к ткани. Мгм. Мгм. То есть мы ей не прыгаем, это очень важно. Идем дальше, допустим. Если у вас что-то не получилось, вы берете, вытаскиваете и смотри, что получается. Аккуратненько там накоточком так поскоблим. И у тебя новое полотно. Да, ткань заживает и Мгм. не видно, но этого злоупотреблять этим не надо, да, слишком много раз. Ну, раза два-три она вытерпит. Мгм. Так, приступим. Так, а смотри, получается, это маленькое Да. расстояние? Вот Это- это, как, нет. насколько высоко должна быть петелька? Нет, она вообще не должна быть высоко. Она да? должна лежать ровно. А вот с той стороны должны быть петельки. Вот. Видишь? Здесь у тебя, видишь, что-то не то. Что не то? Петельки маленького размера. Мгм. Либо у тебя не поступает, смотри, как ты держишь. Мгм. Видишь? Ты не даешь доступа к нитке. А. Руку по-другому возьми. Вот Мгм. так. Если у тебя, допустим, да, вот такая длинная получилась, ты можешь подтянуть и Мгм. начать заново. Подтяни и сделай ее, чтобы она вот так вот была. Мгм. Мгм. А вот расстояние петли, она должна быть широко? Ну, так примерно вот, где-то 2-3 миллиметра. вот так. Мгм. Поднимаю. Прокалываю. А, ну вот она Ты когда вытаскиваешь, немножко по диагонали держи иголку. хочется. А вот когда вставляешь ее, то держишь прямо. И вот сейчас мы посмотрим. Если у нас петельки хорошо легли, значит мы правильно подобрали нитку и иголку. А если что-то у нас получается не так, то значит что-то не то. Сейчас мы еще несколько стежков сделаю и покажу на обратной стороне, что у нас получается. Мгм. Ой. Так, ну смотри, вот вообще непонятно. Где-то у меня получаются высокие стежки, а где-то короткие. Вот они все короткие. Мгм. Значит, что-то не так. Давай Да. будем думать. Хорошо. Попробую, давай я. Потом, если что, поменяем нитку. Угу. Мгм. То есть доступ у нас есть. Доступ есть. Аккуратненько. Протянули. Ну, у тебя хорошо идет. А у меня нитка почему-то застревает. Нет, у нас, видишь, тоже вот. А что делать, если одна петелька, вот, допустим, плотно легла, а эти... Ничего страшного, Ничего потому страшного. что это изнанка. Мгм. Ее не будет видно. Тут не обязательно, чтобы было все идеально. Мгм. Главное, чтобы с той стороны были ровные петельки одинакового размера. Вроде идет. Вроде идет. Интересный вид искусства. Мгм. Прям столько нюансов. Вот, О, видишь? какие большие петельки. Мгм. Они вот все одинакового размера, значит, все хорошо. Просто, видать, там отверстие было уже несколько раз проколото, поэтому Мгм. она начала капризничать. Кто бы мог подумать, ну, ткань да ткань, нить да нить, иголка да иголка. Оказывается, здесь все очень так Вот видишь, неоднозначно. Что-то ткань, тянет. нитка А. уже тянется, и все, и она уже начинает Показывать, да? показывать, да, капризничать. Обязательно следим, это очень важно. Дальше давай. А я возьму другую. Поменяю, как раз покажу, как поменять. Так, значит, мы берем, откручиваем
вытаскивается, вставляется другая. Держим примерно, чтобы она на таком же было расстоянии, и просто ее закручиваем. Все, мы поменяли. Теперь я продену. Я возьму другую ниточку, потому что эта ниточка, видать, все-таки толстая. И также. А ты продолжай. Ну а что, почему-то они маленькие? Вот нитка, видать, тянется. А нет, вот я до конца сделаю. Вот эти последние мои 4. Вот эти последние твои, Что мы да? делаем? Распускаем? Да, распускаем. Ну, давай Обратно? распустим, да. Так, Распустим. до этого момента распускаем. И опять вот здесь подправить надо. Подправь и попробуй еще раз. Вот, смотри, Да, зажала. ты зажала нитку. И она мне сразу показывает, что Да, не видишь, хочу идти. много-много нюансов, которые надо соблюдать, от которого зависит твоя работа, качество твоей работы. Вот здесь вроде бы все понятно, красиво. Теперь главный момент. Мгм. Переворачиваем. Да-да-да. Опять Ну, короткий. уже более или менее вот здесь в конце. Да, А здесь вот, я поняла. Надо Да. поглубже иглу, по-моему. да. Тогда и будет Ты сейчас руку набьешь, и у тебя уже будет получаться. Не переживай. Никто не видел, так стерли, как пластиком все подчистили. Да. И все сейчас. Все, дубль 3. Сейчас все как по маслу пойдет. А у меня дубль 2. Да. То есть можно, наверное, на полную глубину, да, пропускать иглу. Да, до упора. Мгм. До упора. Не бойся. До упора протыкать. Мгм. Ну все, у меня процесс пошел. А у меня как будто скорость прибавилась. Ой, у меня Уже. затянулось. О, идеально практически. Мгм. Ну, одна вот какая-то не очень хорошая, но никто не видел. Мгм. После контура куда я выхожу? Идешь внутри, вот так вот по кругу. А на каком Как расстоянии? спиралька. Ну, можно небольшое делать расстояние, но, Ну, вот не, куда но мне? не сильно. Вот поближе вот так вот. А, вот так поближе. Поплотнее, хорошо? Ага. Ну все, процесс пошел. Назад пути нет, так сказать. Вот у меня тоже. Проверяем. Вот они, Мгм. почти идеальные. Все, я тебя поздравляю. Даша. Все, есть. Процесс есть, теперь все понятно. Вот действительно главное, чтобы ниточка была свободная, не тянулась. Иголочку пропускаем до конца, до упора. И по диагонали, чтобы наша ниточка все-таки выходила. И потом уже начинаем наполнять серединку. Вот ты знаешь, Юлиан, в рамках нашего проекта я, конечно, прохожу много мастер-классов, да. Просто что мы только не делали. Я И представляю. и лепили, и рисовали, и шили, и вязали. Но всегда, знаешь, что приятно, когда есть процесс... Результат. Нет, когда есть процесс обратимый, вот как здесь. Чуть-чуть не то сделала, Мгм. хоп, посмотрела, распустила и продолжила. А вот в таком виде творчества, где... Очень красиво. А в таком виде творчества, где вот если мазанул и ничего не справить, все. Сразу же настроение падает и все. А здесь, понимаешь, ну вот что-то не так пошло, ну, переделала. Вот, смотрите, я понимаю, что сейчас что-то не то, не хочет эта петелька. А оказывается, вот в чем дело. Нитка как короткая. здесь. Да, нитка короткая. Свободы Надо нет. следить постоянно за ней. Угу. Опять дырочки подправила и вперед из песней. У тебя пока желание сделать целый ковер, наверное, не появилось, Нет, да? нет. Да, в этом даже и надобности, ты знаешь, нет. Угу. Это больше чисто как, украшение чего-то. Угу. И когда вот мои девочки выбирают рисунок, который они хотят обвязать, я им говорю, выбирайте несложный рисунок, Угу. чтобы не было, чтобы, вернее, было как можно меньше линий, потому что эти линии, особенно если они маленькие, очень тяжело их обвязывать.
желание Тем более, все если пропадет. лица делать, там, глаза, рот и так далее. Вот смотрите, вот у меня получился первый лепесток, вот такой пушистый. Я сейчас покажу, как отрезать нить, потому что нам нужно сейчас перепрыгнуть на следующий лепесток. Мгм. А с внутренней стороны у нас выглядит вот так. Значит, мы придерживаем нитку, тянем иголку чуть-чуть, тоже так же где-то 5 сантиметров, и отрезаем. Все, отрезали. Здесь тоже слишком короткую не делаем, потому что она может сорваться и уйти. Здесь узелков никаких делать не надо. Мы все оставляем в таком виде. То есть можно же дернуть, все распустится, нет? Нет, ничего, нормально все будет. Значит, вот это вот все просто в сторонку убираем, отступаем также 5 сантиметров и приступаем уже к обвязыванию следующего лепестка. То есть вот так. Так, распускаем и дальше вяжем. Тоже очень много, знаешь, большую популярность эта техника набирает сейчас среди детей. Да. Да, потому что в интернете очень много таких вот разных идей, что можно сделать, да? Ну, например, там подстаканник можно. Можно просто вот действительно вышить и поставить под рамочку. Можно сшить сумку шопер. Нет, я, И на нём кстати, нарисовать. первый раз узнала о такой технике, я даже не видела Да? подобных Ну вот, мастер-классов. а я да. очень долго мечтала научиться и думала, ну, обычно же я за какую бы технику я ни взялась, в принципе, все подвластно. И никак у меня не получалась эта ковровая вышивка. Думаю, да что ж такое? Странно, у Да. талантливой Юлианы Мгм. что-то может не получаться. Да, такое тоже бывает. Ну, оказывается, нужно просто знать вот несколько нюансов, да, и все потом уже становится понятно, уже легко, и уже думаешь, ну, не стоило волноваться, это же, ну, как бы, все просто. Появляется азарт, кстати, Да, Вера, когда легко. начинает получаться Мгм. такой некий азарт. Мне, по крайней мере, хочется уже сердцевину солнышки доделать и посмотреть, что там у нас. Ну, Красота. красота не идеальная, конечно. Но ничего страшного, ты же только начала. Да, где-то петельки вот. Ничего, ты можешь их не тянуть, оставь их так. Да. Мгм. Да. Ну и, конечно, здесь уже нужно работать с расстоянием, да, Мгм. где-то поближе, где-то подальше. Это все с опытом тоже, да? Да. Тебе совсем чуть-чуть осталось. Нет, кстати говоря, смотри, у Сердцевинка тебя вот выбирай. прям очень плотненько, а у меня еще куча вон. Ну, это же, видишь, у меня опыт это сколько. Ага. Я есть же уже не первый раз это У делаю. меня расход нити в 2 раза больше, чем у тебя. Такая транжира, так сказать. Совсем не экономный вариант. И здесь самое интересное, что можно в любое место, куда бы ты ни Да. просунула, эффект будет все равно. Мгм. Погрешности здесь незаметные в этой технике. Да. Поставила туда, поставила сюда. И потом уже вот когда ты вот этим тыканием, да, Мгм. грубо назовем это так, занимаешься, вот просто оно тебя настолько затягивает, ну, и ты не можешь потом оторваться. Вот сейчас то же самое произошло со мной. Я вот некоторые чуть-чуть повыдергиваю, чтобы они были симпатичнее. Ты прямо хочешь, ты этот перфекционист, да? Ну, мне так кажется, потому что тут где-то пробелки. Ну вот. А я могу, допустим, смотри, здесь вижу пробел, к примеру, да? Можешь заново Вернуться пройти, туда, да? Да. Где-то вот Вернуться здесь в вот это место пробел. и в этом месте пройтись еще раз. Вот, мне кажется, где-то здесь у меня, я не вижу где. Вот, видите, вот сюда я прям хочу сделать пару петелек, чтобы не было пробелов. Вообще, на самом деле, в мире существует настолько много, оказывается, разных техник. Я-то думала, я уже все знаю. Потому что я начинала с декупажа. Ну, сначала я обклеивала разные вазы тесьмой, да.
Потом пошла на курсы по декупажу. Потом, получается, нас даже там учили вырезать по дереву, там, рисовать на шелке. Но меня это не зацепило, зацепил чисто декупаж. Вот. Потом я долго-долго все вот это вот, помнишь, на дачу, когда ко мне приходила, да, я показывала свои разные поделки, как я, как там, придала новую жизнь как бы старым вещам. Вот. И потом все равно вот хочется какого-то разнообразия и хочется еще новых знаний каких-то. Вот. Потом в моем мире, в моей жизни появилась трикотажная пряжа крючком. Такая пряжа, вот, которая вот для ленивых, я бы так назвала. И после увлечения декупажем у меня появилось уже желание, я увидела, как моя знакомая вяжет красивые корзинки из ткани такой яркой, сочной, там, желтая, розовая. Думала, надо же, потому что я видела, что делают, да, такие ковры, но из старых футболок, изношенных, из стиранных, они уже, естественно, не такого красивого цвета, да, а тут такая прямо яркая, и такие петельки красивые. И я во время обеда, я тогда еще работала в этом Верховном суде, во время обеда я побежала к ней на мастер-класс, представляешь? И за час она меня научила, я не успела доделать корзинку, но я была настолько довольна, прибежала домой, начала смотреть в интернете видео и закончила эту корзинку. Я была просто счастлива, и вот этот час мою жизнь перевернул вообще очень сильно, да. Вот видишь как, то есть случайности не случайны, и вообще, твое тебя найдет, да? Да. Тебя вот нашло в обеденном перерыве, да, грубо говоря. И ты прям загорелась идеей. Вот это же да. Это очень приятно, когда человек реально находит себя в чем-то, да, загорается идеей и полностью готов изменить, да, все.